сплюну в мраком теме. Я останусь на земле, вопреки чужим потерям. Верен своим замыслам, идеям своим верен. Все случится, будь уверен, после или рано. Затянется даже самая драная рана. Я бы шел по головам, как ударник по барабанам. Но никто не ведал, познавали жизнь с голубых экранов. Я не прошу тебя о многом, не прошу что-то доставать с карманов. И обломятся рога у самых вкопанных баранов. При виде Господа Создателя, если суждено туда, где твоя звезда осветила путь, а мне явно больше не уснуть и даже не закрыть глаза. Остается слышать голоса, что-то более изнутри меня вели к своей роли. И это не минутный ролик, зачем глаза столько видели? Эти стены домов, немые зрители, вы все на прицеле, лежат окровавленные кители. Кто-то жизнь отдал за наши души с откровенностью сомнительной. А так хочется проникнуться этой красотой жизни, такой восхитительной, как в колыбельных упоительных, что читали перед сном самые близкие с именем родители. Самые близкие. Вы это слышали, а другие видели, что тела не вечны, люди гаснущие свечи. И я вложу души на камни, выбью вечность. Поднимаю флаги цвета алого. За 10 минут от дома до талого. Лицо опухло и стало цвета бурого. Ощущение, будто сел посраться после хмурого. Я убит, но эта песенка написана для живых. На рубашке старой девы дырят на живых. Мы иногда не ведаем, во что попали. Древо жизни похудело, листья с него опали. 8 дней подряд меня во сне мертвые зовут с собой. Слышишь вой мигалок и собачий вой. Подряд 7 пачек на сухую. Принимаю полотру, подаю на колени. Под отрём, кто тру, а кто не тру. 6 ударов поебал и 5 людей в огромной яме. 4 выхода на план, 3 звонка в неделю маме. 2 укола под лопатку догоняет лик один. Мне 20-ка с хвостиком, но я по-прежнему один. И не проснусь этой зимой, и вряд ли восстану осенью.